Приехали. А, это, ну. Да. Ой. Все, хоть свет горит. Автоматика, да. Сейчас этот пройдем. Поворот. Штау. А где он, штау? Что уже там светофор, там есть. Ну хорошо, что машин мало. Нет вообще машин. Так, русский магазин. Закупаются здесь все. Шашлык, микс-маркет. Че, уже садится? Ой, парк-плац полный. Люди закупаются. Шашлык. Там овощи и фрукты продают. Так, нет. Вон там вон кошка стоит. Кошка, гном, курица, барашка, баранчик, аисты, Их, короче, не снимал. наин. Я их не сниму. Потом барашка. Опять барашка. Сейчас машина пройдет. Что там еще у них стоит? Нет, аист. Машина едет. Корова. Вот корова. Еще козлик. Коза. Это так забор сделали. Да? Оригинально.